Це наш причал, куди всі причалили. А тут колониці Тож, попадало все. От в цій кучі воно все лежить. То е, я тут знаходилася під час окупації е, до 24 травня. Зимою дуже холодно було, особливо коли вікон ще не було і криша була побита. Криша це основне, якби ви її нам не зробили, то хату ніяк спасати. Наша задача была э, помочь людям остаться на своей территории и дальше помогать громаде ее восстанавливать. Мы максимально благодарны Хелвитасу, потому что э, благодаря этой организации мы стартанули в этих проектах. Да, они навели порядок в своих домах, они садят цветы, они разводят хозяйство. У них э, э, вернулся быт. Вот э, Мы отмотали их историю до начала войны.